Удивительное и подозрительное видео от одного из наших зрителей. Автор ролика уверен, он стал очевидцем того, чего быть не может. Вообще-то мужчина пошел в лес гулять с собакой. Разумеется, совершенно случайно включил камеру мобильника, и надо же, какая удача. Ко мне, Тарзан, ко мне, я говорю. Тарзан, я сказал, ко мне! Что это? Тихо, тихо, Тарзан. Автор ролика утверждает, что девочка провела в воздухе несколько секунд, совершала будто какие-то движения, после благополучно приземлилась. Все это под строгим присмотром мамы. Заметив мужчину, обе поспешили скрыться. Догнать их не смог даже пес. Видимо, улетели.